Здравствуйте, мои дорогие. Еще один маленький. Еще один маленький видосик хотел заснять. Меня в таком гриме никто не узнает. Почти. Еще один маленький видосик. Короче, это посвящается песне моей любимой «Белые розы». Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лед и витрин голубых? Люди украсят память свой праздник лишь на несколько дней. И оставляют вас умирать на белом холодном окне. А сегодня 25-е. Прошу прощения, 24-е. На 24-е, то есть 24 градуса тепла плюс 24-е октября. От такой жары иногда забываешь даже, что сейчас осень. И листья уносит нас с тобой. Красивая осень, и лишь золотом укрыла нас все окна дворов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Белые розы, беззащитны шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лед витрин голубых? Люди украсят память свой праздник лишь на несколько дней. И оставляют вас умирать на белом холодном окне. Классная тема, конечно. Не знаю, насколько классно получилось, но классно я вспомнил. Пусть у вас будет хорошая память, и вы всегда будете помнить все самое лучшее, что вам когда-то нравилось. Подписывайтесь. Пока-пока.